Привет, мам. Привет. Сегодня мы делаем хинкал. Это дагестанский супчик с бараниной и вручную сделанной лапши. Так, значит, это баранина. Сначала мы варим. Ой, что? Непонятно, как ее открывать. Этот. Okay. Соль с водой. Соль уже добавила? Да, я уже добавила. Значит, мы кладем сюда куски баранины. Баранина, не говядина. Это баранина. Да, это должен быть из баранины. Ну, можно, конечно, можно сделать из говядины, но это уже будет неправильный хинкал. Это будет неправильный хинкал. Я не хинкал. знала, что ты из Дагестана. Меня научила делать аминат. Помнишь аминат? Да. И, насколько я понимаю, тот вариант хинкала, который она меня научила делать, это кумыкский. Какой? Кумыкский. Кумыкский. Это одна из национальностей в Дагестане. Интересно. А есть и другие варианты хинкала, которые делаются немножко по-другому. Значит, когда вода закипит, мы уменьшим, снимем пенку и будет продолжаться где-то около часа вариться. Хорошо. А пока я начну делать тесто. Значит, для теста берем воду. Это теплая вода, да? Да. Имеет смысл, если теплая или холодная? Теплая лучше. Берем, добавляем соль, муку. Я думаю, где-то около 2 чашек, скорее всего, воды. А потом обычно добавляю еще муки. И сначала я размешиваю веничком, а потом придется руками делать, как обычно. Я всегда думала, что тесто это больше, чем просто мука и вода. Можно добавлять яйцо. Ну, вот это тесто для лапши. Ну, такое же тесто можно делать для там, вареников, для пельменей. Надо и то сделать. Надо сделать и то, и то. По идее, некоторые рецепты говорят, что можно добавлять яйцо, но не обязательно. То есть... Аминат тебе не говорила этого, так что мы так не будем. Но это не обязательно. То есть мука и вода – это основные компоненты. Можно с яйцом, оно будет немножко другое тесто, оно будет очень вкусное тоже, но мука и вода это и соль основные компоненты. Так, и теперь надо замесить. Это тот же самый рецепт для лаваш, который папа делает. Да. Надо это тоже показать. Значит, надо месить, пока он перестает прилипать к рукам. И после этого еще какое-то время помесить. Чем больше ты месишь, тем более эластичное оно будет. То есть это вот процессы химии. Химические процессы начнут развиваться. И чем больше ты месишь, тем более эластичное тесто становится. Еще надо добавить, да? Ну, да, оно немножко прилипает к рукам, я добавляю немножко муки, чтобы оно не прилипало. А если суп с фрикадельками, как его зовут? Суп с фрикадельками зовут. Я такой суп тоже хочу, мам. Хорошо, вот начинается зима, мы сделаем много супов. Мы можем каждую неделю делать супы разные. О, отлично. Хинкал первый. Нет, борщ был первый. Борщ был первый, хинкал второй. Про хинкал, но я не знаю, папа все вырос в Дагестане, поэтому он говорит, что существует много анекдотов про хинкал. Да? Там, включая, например, когда какой-то дагестанец жил на необитаемом острове, и приехал там его друг, и он там жил несколько лет один вдали от цивилизации, и
какой-то привез, там, спрятал красивую женщину на другом берегу, и пришел и сказал ему: там тебя ждет то, о чем ты мечтал все эти годы. Бросился в реку, плывет и с каждым взмахом руки говорит: хинкал, хинкал. Хинкал, хинкал, хинкал. Видишь, какое тесто становится красивое, Да. упругое. Всё очень красиво получается. И оно уже почти... И сейчас вот, ну, чем больше ты мнешь его, тем оно более эластичное становится, то есть оно потом не будет рваться, будет лучше раскатываться. Мгм. Поэтому... Ну, кроме муки, то есть теста и мяса, там что-то еще есть или нет? Все, и потом для приправы зелень, чеснок. Все. А так это... Просто? Ну вот как Аминат мне говорила, что в первый день, когда он варится, то есть он подается как суп, и мясо отдельно в прикуску. То есть в тарелке для супа это вот бульон с этой с лапшой, а мясо отдельно в прикуску. А на второй день, если он остается, то тогда можно вот это вот тесто, лапшу вытащить и просто разогреть как гарнир. Но у нас мясо обычно не остается после первого дня. Но это вот только Камината говорила, да. Все, теперь мы это оставим, чтобы оно должно немножко постоять. И потом мы придем и будем дальше готовить. Okay. Значит, бульон у нас сварился. Я сейчас мясо вытащу. Мясо не будем еще готовить? Нет, его, может быть, надо будет подогреть немножко. Оно готово, мясо. Я его накрою фольгой. Значит, бульон я сейчас процежу. Да, мы это раньше делали, я забыла. Да, чтобы оно было, чтобы было красивым. Какое видео мы раньше делали? Для чего? Для борща. Для борща. Ты для каждого супа так делаешь? Если это мясной бульон, обычно делают, да. И на высокой температуре, да? Сейчас мы подняем, да. Сейчас мы будем... Тесто оно немножко постояло. Значит, сейчас его надо будет раскатать в тонкий лист. Да. Квадратики сделать. Сделать квадратики, да. Так. Окей. Значит, для этого берем скалку. Скалка. Угу. Мне это слово нравится, и эта штука нравится. Я помню, как я играла скалкой. Я маленькая была. Ты сама что-то лепила. Во всяком случае, есть фотографии, где ты что-то лепишь со скалкой. Манты ты помогала папе делать. Я манты делала? Да, ты их назвала манточки. Манточки? Иногда я не знаю, если я что-то вспоминаю или просто вспоминаю фотографию, но я все-таки помню, как я лепила что-то. Может, фотография помогает, да, вспоминать. Да. Я помню, как Федя родился. Мне было 4 годика. Что ты помнишь про Федю? Я, по-моему, не поняла, что мы должны были его домой принести. Это был сюрпризом. Как-то сюрприз для меня был. Что родился, зачем его домой нести? Да, как-то так было. Или, по-моему, я когда увидела его, я не поняла, что это мой брат. Так что я так, а зачем мы на него смотрим? И потом папа, это твой брат. Я думаю, это он. Окей. И вот это вот. Вот это. У меня такая мысль была.
А раньше этого... Мне кажется, я помню, как я Ой. Ползала? Как сказать правильно? Ползала, да. Ползала по полу. Мгм. Но я не знаю, если это опять видео, может, я видела, из-за этого вспоминаю. Ты очень долго ползала. Да. У тебя были мозоли на коленях от ползания. Ты так в какой-то момент ты очень быстро, ты почти бегала на четвереньках. Это очень страшно. Это как в каком-то фильме, где там ребенок так... Hello. Так, ну я думаю, вот он довольно уже тонкий. Можно еще раз перевернуть, чтобы он не сильно прилипало. Можно такую огромную пиццу сделать так? Пиццу. А ты помнишь твою самую первую память? Как сказать memory по-русски? Воспоминания, память. Да, твое самое первое воспоминание. Я вот тоже не уверена, что это... Мне кажется, что мы тогда жили на Дальнем Востоке. И, то есть, мне было там, может быть, 2-3 года. Мгм. И мне кажется, что мы были на берегу. Я не знаю, что там, море, океан. Да. И что я палочкой вот так вот какую-то морскую звезду вытаскивала на берег. О, Но- это очень красиво. Так, ну все, это мы раскатали. Значит, теперь можно разрезать просто на квадратики, можно на ромбики. Аминат, по-моему, как-то очень красиво резала ромбиками, но Я почему-то думала побольше квадрат. можно просто побольше. Мне кажется, не очень удобно кушать, потому что они тогда с ложки сваливаются, Да, когда так кушаешь. интересно было. Ну, это да. Это почти, это правда как вермишель. Да. Я помню, что я иногда сырое тесто ела. Когда? Я не помню. Я маленькая была. Прошлую неделю. Шучу. Что тебе нравилось? По-моему, нравилось. Все, вода, бульон закипел. И теперь мы Какая вот это- красивая вода. теперь мы все потихонечку вот эти кусочки сюда складываем. Помешаю, чтобы оно не прилипало. Так, Как это называется? шумовка, Шумовка. Вау, бульон такой красивый. потому что мы его процедили. Мгм. И пока варится, сейчас мы делаем соус. Значит, для соуса нужен Чеснок. чеснок, зелень, томатная паста, немножко бульона из вот этого супа. Пусть я возьму сразу отолью. Чуть-чуть бульона. Это новая посудина. Но уже довольно давно. Я не заметила. Так, значит, чеснок. Теперь зелень можно любую. Я люблю силантро, но не обязательно можно укроп. Так, здесь закипел, я уменьшаю еще. Тут осталось буквально пару минут. Да. Значит, пока что мы и добавляем немножко томатной пасты. Мгм. Ну, это вот как меня Аминат учила. Я делаю так, как она меня научила. Спасибо, Аминат. Только одну ложку. Да. Наверное, можно еще немножко зелени добавить. Это так вкусно пахнет.
Так. Ну все, я думаю, что все готово. Здесь у нас все сварилось. Значит, сейчас мы положим в тарелку и покажем, как это выглядит, да? Да. Так, ну вот положили и вот эту вот приправу вот сюда в супчик. И теперь мясо и супа как бы отдельно. Да. Вау, как красиво. Спасибо, мама. Пожалуйста.